Вітаємо всіх в ефірі телепередачі цікаві зустрічі. Ми продовжуємо знайомитись з цікавими особистостями нашими земляками з Новгород Сіверщини. Сьогодні ми поспілкуємось з Сергієм Євгенійовичем Артюхом, заступником військового комісару Новгород Сіверсько-Семенівського об'єднаного районного військового комісаріату. Вітаю вас! Вітаю вас, Сергій Євгенійович Артюх. Заступник військового комісару Новгород сіверсько семенівського об'єднаного районного військового комісаріату проходив службу на посаді заступника командира авіаційного полку в радянській та українській армії. 26 календарних років свого життя Сергій Артюх присвятив військовій справі, а його пільгова вислуга 41 рік. Вважає, що авторитет вертольотчик здобуває лише завдяки досвіду та високому рівні військової підготовки, а запорукою успіху будь-якого чоловіка є надійний тил. Сергій Євгенійович одружений. Його дружина Людмила Анатоліївна, з якою воно в шлюбі вже 28 років, була поруч з ним ще з шкільних років та завжди підтримувала в роки служби. А їхній син Артем з дитинства бачив армію зсередини. Тому обрав собі професію з сфери економіки та фінансування, яка не пов'язана з військовою справою. Сергій Євгенійович пишається своїм сином та зазначає, що все одно, після закінчення Ірпінської податкової академії і одного року роботи за спеціальністю, його син вирішив піти до армії на строкову службу, яку проходив в місті Чернігів у полку зв'язку. Сергей Евгеньевич, почему вы решили связать свое життя с військовою справою, та чи поддерживали вас батьки? Профессия военного была тогда очень престижная, тем более профессия летчика. Мне это нравилось с детства. Подталкивало в школе хорошо учиться, заниматься спортом, готовить себя к службе в армии. Где-то, наверное, класса седьмого я конкретно решил, что буду военным, и не просто военным, а военным летчиком. Для карьеры военного я выбрал Сызранское высшее военно-авиационное училище летчиков. Родители к этому отнеслись очень хорошо. Способствовали моему вступлению в это учебное заведение. А как отбывался набор до авиационного училища? Расскажите, пожалуйста, про подготовку в під процесс обучения. По прибытию в город Сызрань нашел Сызранское высшее военно-авиационное училище. Летчику сдал документы приемную комиссию. К моменту сдачи документов оказался конкурс семь человек на место. Первое, что нас сделали, расположили нас в казарме где мы жили до конца экзаменов. Но перед экзаменами сначала мы сдавали физподготовку. Это 3 километра, 100 метров, подтягивание. Затем психологическая подготовка, психологическое тестирование. Первый курс обучения было теоретическое по программе высшей подготовки. Но в основном изучали предметы, ну, общепринятые для вузов того времени. Со второго курса, со второй половины начались полеты на учебных тренировочных вертолетах Ми-2. Вот этот вертолет. Разбили нас в полетных группах. В каждую летную группу уходило 5-6 человек. Возглавлял группу летчик-инструктор, который непосредственно отвечал за нашу летную подготовку. Закончили второй курс. Третий курс также полгода теоретическое обучение. Следующие полгода практические полеты. С четвертого курса мы приступили к полетам на боевых машинах. Дальше нас разделили по направлениям. Половина обучения проходила на транспортно-боевых вертолетах Ми-8 и половина проходила на боевых вертолетах Ми-24. Я находился в группе подготовки на боевых вертолетах Ми-24. Первое, это то, что летчик должен быть физически здоров, должен переносить нагрузки, которые возникают при выполнении полета, должно работать отлично сердце. Ну, по всей видимости, для этого особого было внимания уделено на физическую подготовку. Каждое утро кросс 5 километров и вечером перед отбоем кросс 3 километра. Дальше вольные упражнения. В зимнее время два раза в неделю 20-километровые кросы на лыжах, так как это по Волжье, снега там было предостаточно. А какие вправы вы работали для того, чтобы краще работал вестибулярный аппарат? Ну, такой аппарат был, назывался лопинг. Это э, такие же самые качели, только они крутятся по, полной, по полному витку, раскручиваются. Садитесь в кресло, у вас сначала 15 витков влево, потом 15 витков вправо, перед вами прямая линия, вы должны после этих витков раскручивания влево-вправо пройти по этой прямой линии. Ну, сразу видно, человек там влево пошел, вправо пошел или сразу упал. В эскадрилью на обучение нас после экзамена, физподготовки, психологической подготовки. отобрали 150 человек. После окончания первого курса нас осталось 120 человек. То есть уже в процессе первого года отсеялось 30 человек. Чи пам'ятаєте ви свій перший політ та перший стрибок з парашутом? Перед польотами нас учили, обучали прыжкам з парашутом. Для цього була ціла парашутно-десантна служба, полгода підготовки. Для початку ми прыгали з вишок, а потім вже прыгали з вертольоту. Перший прыжок ми з парашутом був 24 февраля зима, солнце, снег с высоты 900 метров. Ну, то есть на вертолете подняли нас на высоту 900 метров, парашюты основные запасные надеты, в спину друг друга стоишь, подходишь к рампе, ну вот так вниз посмотрел, так ну с 900 метров такие машинки маленькие ездят. У ну, нас как учили, надо подойти, оттолкнуться, на поток лечь, какой там оттолкнуться? Смотрю, товарищи подходят, так ноги подкосились, а раз пошел. Ну я также думал, сейчас оттолкнусь. Не получилось. Ну и сами подкосились, а я пошел с парашютом, рывок, раз, все, как учили, посмотрел наверх, парашют открылся. Великолепно. Ну, чувство непередаваемое, конечно, когда вот этот первый прыжок, особенно после того, как парашют открылся. Вот. Кажется, Кажут, что второй стрибок даже важнее, чем первый. Как вы считаете? Да, После первого прыжка, второй прыжок в этот же день, второй прыжок, первые два прыжка обязательно делается в один день, когда ты уже осознал все, ну, второй прыжок как-то менее он вот запомнился, сделал все как положено, подошел, оттолкнулся на поток. Как-то в мозгу более первый отложился, как-то было чувство такие экстрима, так скажем. А первый полет самый на вертолете? Первый полет на вертолете сделался с инструктором. Инструктор делает показательный полет, для курсанта показывает возможности вертолета, возможности управления вертолета. Ну, первый полет заполнился так, что вот оторвались, так показали высоту, то есть летчик должен помнить высоты, очень четко ориентироваться по земле. Вот. Ну, сначала оказалось, ну, эту технику, которая... С первого раза мне показалось, что она как-то слабо управляемая эта техника, не освою. Но потом, чем больше полету, как-то приходил больше опыта и ну, пришло не просто понятие, как управлять машиной, а пришло как-то даже интерес к этому делу появился. Когда на рукоятке у тебя на правой руке машина, которая весит 12 тонн, вот, это ну, непередаваемое чувство такие вот, ну. Захватывающие чувство. Но потом, когда с опытом это приходит, понимаешь, что машина надо не просто управлять, машина должна тебя слушаться, машина вместе с тобой должна быть одним единым целым, чтобы выполнить ту задачу боевые, которые стоят перед тобой. То есть ты не должен отделять машину от себя, тогда ты задачу выполнишь. А если машина летает отдельно от летчика, ну тут, конечно, результат такой же будет. А куда вас направили служить по закінченню училища? По окончанию летки меня направили Краснознаменный Туркестанский военный округ. Сначала город Ташкент распределили на строих лейтенанту, моих двух хороших товарищей, распределили город Каган, Бухарская область. Боевая, боевой полк, который базировался, и основная задача этого полка, это подготовка Летного состава для использования в Афганистане и под отоки полетом в горно-пустынной местности. Попал в эскадрилью сначала в третью эскадрилью на Ми-24 командир эскадрильи подполковник Шафигулин Наиль Назимович. До сих пор помню людей, помню эскадрилью эту. Ну такая это не просто была эскадрилья, это была просто одна боевая семья. Меня как молодого лейтенанта опекали, назначили летчика-инструктора, который отвечал за мою летную подготовку, капитана Свободу Игоря Ивановича. Ну, об этом полку и об этих людях только положительные воспоминания. Вот фотография по прибытию в полк, вот это вот фотография мои первые вылеты в полку на боевой машине Ми-24. Жили мы в военном гарнизоне. В военном гарнизоне практически -то весь летный состав жил. Гарнизон такого советского типа, все за бетонным трехметровым забором, свои магазины, свои водокачки, все свое. Практически город Каган, это город мусульманский, даже в те времена особо нам, особенно летному составу, не разрешали покидать пределы гарнизона. Вот. Но как живет узбекский народ, так скажем, за пределами гарнизона, ну, пришлось увидеть. То, что вот показывают в фильме «Белое солнце пустыни», это, ну, там реально так живут люди. Первое, то, что нас инструктировали офицеры особого отдела, что ни в коем случае женщинам, мусульманкам не помогать, ни сумок не подносить, не вмешиваться там вот эти отношения, когда женщина там идет с сумками сзади, муж ее, ну просто так сказать, идет отдыхающий. Далее меня удивило их отношение к детям. Ну, дети практически, вот, на мой так, взгляд, были по этим аулам брошены, так сказать, на выживание. Везде вот эта грязь, мусор, ну, я, по крайней мере, не ожидал такого видеть. В то время я считал, что наша страна развитая, культурная. Ну, там как-то мусульмане к этому по-другому относились. Я должен был становиться как командир, так как летные вузы, они все, это командирские должности. Должен уметь управлять людьми. В 22 года меня поставили командиром экипажа. В экипаж входил летчик-оператор и бортовой техник. Мне было 22, летчику оператора было 25, бортовому технику было 32. Но ни в коем случае кто-то там по имени обратился, или как в армии принято обращаться либо же по званию, либо по, по имени отчеству. Во время службы, особенно начала службы, я старался добросовестно относиться к выполнению служебных обязанностей, готовил себя как летчиком, что не задержало сказаться на служебном продвижении. После училища поставили меня летчиком-оператором. Через год поставили на должность командира экипажа. Мне единожды отмечали в газете Туркестанского военного округа под рубрикой «Правофлангового крылатого строя». Вон с фотографией тут. А куда далее вас было направлено служить? После Туркестанского военного округа меня направили э, южную группу войск Венрия. Сначала службу проходил в Секешке-Херваре, потом колоча, потом текель. С текеля, это ровно именно месяцев там были, как раз попали под вывод. Полк вывели в населенный пункт Вапнярка Винницкой области. Там мы прослужили длительный отрезок времени, 13 лет. Там я прошел становление как летчик, как командир. Дальше с командира экипажа старшим летчиком, со старшим летчиком командиром звена, замкомандиром эскадрильи, командиром эскадрильи, замкомандиром полка. Вот. Далее полк попал под реформирование. Реформирование. Сократили полк. Меня направили в дальнейшее прохождение службы военкомом, військовым комиссаром Бахмачского района Черневской области. Коллектив авиационного полка, это сначала был полк, потом это была база, потом это была авиационная бригада, 4-я авиационная бригада, потом опять 901 отдельный боевой вертолетный полк. Вот, то есть мы постоянно реформировались. Хочу отметить то, что э, особенно летный состав, были все такие ребята, очень профессионалы, специалисты своего дела. Несмотря на значительную часть молодежи полку, полк, я считаю, с честью выполнял поставленные на него задачи. Надалі вас призначают військовым комиссаром. Скажите, пожалуйста, чи не было изменить специфику работы, чи не сумуете вы за полетами? Ну, специфика работы совершенно разная. Авиация, війсковый комиссариат это ну, диаметрально противоположное направление работы. Если ты э, в авиационном полку смотрел с одной стороны на армию, то военкомата это взгляд на армию только совершенно с другой стороны. Я привык всю жизнь свое самообучение, самодисциплина, старался всегда, так сказать, держаться в курсе всех дел. Поэтому освоил обоиски военного комиссара самостоятельно. Друзья помогали, те, которые уже длительное время прослужили в военкоматах. Если там была живая жизнь, вот вы понимаете, что такое авиационный полк? Это полторы тысячи человек. Ты постоянно среди людей, постоянно выполняешь задачи, которые боевые задачи. А военный комиссариат – это больше работа с населением, больше работа с документацией. В авиации, конечно, я скучаю. В авиации – это была жизнь, так скажем. Эту жизнь – это было то, чему я учился, где я был профессионал. Что мне нравилось, не просто нравилось, а очень нравилось. То, что тебе нравилось, и помимо работы, и на работе нравилось. Вот военкомат – это уже как-то не то. Последний раз я поднимался в воздух в качестве э, командира экипажа на должности замкомандира авиационного полка 26 декабря 2003 года. Вот, запомнился этот полет, облетели гарнизон, облетели гарнизон, прошлись по маршруту, по которому учебному маршруту мы ходили, вышли на полигон, ну то есть, так сказать, поставили точку в этом деле. И вы тогда уже знали, что это ваш старый Да, полиция. да, да. А какие да. чувства были? Жалко, жалко, как-то грустно. Жалко, грустно, и все-таки надежда какая-то была, что все равно ты вернешься, все равно это как-то... Потом вернется все к лучшему. Чи выникал у вас страх в экстремальных умовах, та чи не боялися ли вы ответственности за подлеглых? Сначала работает голова, работают руки, а потом, когда ситуация заканчивается, когда начинаешь оценивать ситуацию, что мог бы и другой исход с этого быть, ну, может, не страх, а как-то какое-то волнение приходит. Но во время того, как ты выполняешь это действие, именно вот эта сама система подготовки, психологической подготовки летчика, ты не должен бояться, не должен думать. Потому что страх, он сковывает движение, сковывает мозг, и ты просто перестаешь соображать, что ты должен делать. Поэтому, ну, как говорят, не боятся только дураки, только надо бояться не тогда, когда не надо бояться. В задачу каждого командира входит обучение своих подчиненных. То есть, мало того, что ты должен спрогнозировать их действия в той или другой ситуации, ты их просто должен изучать и э, хотя бы не допускать попадания их в те или другие экстремальные ситуации, из которых твой подчиненный, ты знаешь, как командир, не сможет выйти. Вот. Это, я считаю, основная задача командира. Бывали случаи смерти подлеглых, то как вы на это реагировали? Да, за летную карьеру были случаи гибели товарищей. В основном гибли из-за отказа авиационной техники. Да, приходилось возить тела погибших друзей, родителям, хранить. Но это, я считаю, профессиональный кадровый офицер, кадровый летчик. Мы знали, куда шли, и мы знаем, чем может закончиться каждый наш полет. Психологически мы к этому готовы. Я считаю, тот курс психологической подготовки, который давался в училище, он ну, неспроста давался. А что было у вас на службе, какие-то интересные выпадки? Да, вот на ум приходит один случай, практически невероятный случай, когда летчик при выполнении учебно-тренировочных прыжков, потому что каждый летчик два прыжка в год ему положено прыгать, а это был не просто летчик, а спортсмен, которого уже на счету было, было более 200 парашютных прыжков, когда он выпрыгнул э, с вертолета на высоте 900 метров. Парашют по техническим причинам частично не раскрылся. И практически он камнем падал к земле. Все его действия к тому, чтобы парашют раскрылся, ни к чему не привели. Он начал э, радиально вращаться с очень большой скоростью. От этих больших перегрузок при вращении он потерял сознание. И, ну, можно сказать, чудом, когда с одной полосы железобетонная полоса идет, с другой бетонка взлетка идет, там расстояние буквально метров 25-30, он попадает на эту, можно сказать, спаханную землю, и за счет вот этого скользящего движения, скользящего удара по земле, Человек остался жил. В госпитале, перелом руки. Ну, практически через месяц он уже был в строю. Можно сказать, с 900 метров человек упал на землю и остался жил. Это, ну, можно сказать, чудо. Вот. Это реальный случай жизни. Какие есть среди военных прикметы? Утро бриться перед полетами нельзя. Надо с вечера побриться. Утром это все плохо, это считается. К неудаче. Я же с товарищем на рыбалку ехали. Черный кот дорогу перебежал. Ну что, пришлось рыбалку заканчивать, назад ехать. Живые цветы на борт, это нельзя брать. Это, ну, еще, то сказать, о старшем поколении летчиков это пришло. Живые цветы, это значит, как, ну, в общем, на кладбище берут или там на крышку гроба ложат. Тоже нельзя. Затем фуражку на стол Нельзя положить так, только вверх тормашками она ложится. Чи поддерживаете вы досі с товарищами по службе, так как часто вы встречаетесь? Да, мы общаемся сейчас, компьютер, скайп, общаемся. Ну, в основном мои друзья, которые мы доучились и длительное время служили, они в России, ну, вот это война, которая сейчас идет на Украине, не помешала нашим личным взаимоотношениям. Я своих друзей люблю и уважаю. Те люди, на которых трудную минуту, трудный момент, я всегда могу рассчитывать на их плечо. На вашу думку, что я за порогой успеху профессионального вертолетчика, то какие качества должен иметь военный? Я считаю, Успех идет к летчику только от одного, это профессионализм. Чтобы стать профессионалом, нужно очень много заниматься. Заниматься собой, изучать технику, изучать аэродинамику, изучать способы и виды выполнения полетов. Если ты будешь настоящим профессионалом, то есть у тебя будет влетанность, есть такое понятие в авиации, как влетанность, то есть ты в любое время суток, дня и ночи способен выполнить задачу. Потому что в экстренной ситуации в воздухе тебе никто не подскажет, как действовать, как поступать. А порой счет идет на секунды. То есть твоего принятия решения тебе отдается 2, порой полторы секунды. На полеты, я считаю, еще очень э, оказывается действие состояния твоего физического здоровья. То есть ты постоянно должен следить за своим здоровьем. Если ты хочешь долго летать, то ты должен поддерживать постоянно свою физическую форму. Для каждого офицера важно то, чтобы был у него надежный тыл. А надежный тыл для офицера – это его семья. Если нормальные отношения в семье, летчик нормально относится к полетам, нормально относится к службе, То есть, ну, зависит от того, как ты у тылёчка. С самого początku вашей службы вас завжди супроводжувала дружина. Роскажіть про неї, яка вона, та як ви познайомились? С Людмилою Анатолівною мы познакомились, когда я окончил 9 класс. Ну, дружили, потом по окончанию э лётной училища поженились. Поженились и моя Сразу со мной поехала в полк. С той поры мы не расставались, по гарнизонах всегда вместе. Вот, все тяготы и лишения воинской службы переносили вместе. Супруга закончена Российское медичное училище. Специальность фельдшер. По этой специальности практически всегда работала. Я считаю, что жена военного это непростая работа. Я очень доволен своей супругой, своей семьей очень доволен. Постоянно мне подставляли плечо. Я всегда в семье чувствовал опору. Людмила Анатольевна очень хороший человек, добрый человек, отзывчивый человек. У нее всегда по гарнизонам, где мы только не служили, всегда очень много было подруг, как хозяйка очень хорошая, как жена хорошая, как мама очень хорошая. В основном я считаю, что основная забота по воспитанию сына легла на ее плечи. Так как по специфике своей службы я уходил на службу, сын еще спал, и приходил в службы, сын уже спал. Расскажи, пожалуйста, больше про вашего сына. Интересно узнать, как вплотила профессия военного на его воспитание. Сын Артем родился в 1987 году. Вот. Постоянно находился с нами, проживал с нами. Дедушек, бабушек не находился, постоянно был с нами. Я старался ему показать воинскую службу. Летал со мной, садил боевую машину, ну, так скажем, далее. Видел, что такое казарма, видел, что такое полигоны. Вот. Ну, когда встал вопрос о продолжении своей или выборе профессии, ну, сказал, что с армией он не хочет связывать свою судьбу. Вот. Окончил Ирпенскую налоговую академию. Сейчас работает в Чернигове главным державным финансовым инспектором финансовой инспекции. Вот. Ну, у каждого своя дорога, у каждого своя жизнь. Вот. А как вплинула ваша профессия на его воспитание? Ну, сына мы старались воспитывать, я так скажем, может, в строгости. Никаких вольностей не позволяли. Вот. То, что нужно было постоянно, так скажем, постоянно в гарнизонах, постоянно все люди на виду, понимаете? Если сын замкомандира полка там какой-то раздолбает, ну, это не делает чести мне как офицеру. Поэтому я считаю, воспитали сына нормально. Сейчас он в жизни держится уверенно. Ну, я сыном горжусь и очень доволен им. Сергею Евгеньевичу. Бажаємо вам незламної волі в подоланні труднощів військового буття, міцного богатирського здоров'я та щоб у вас завжди був надійний родинний тил. Дякую. А я бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба нам всім. Мирного неба і окончання війни. Спасибо. Дякую. На этом наша передача завершается. Зустрінемось через неделю. До встречи!